Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня делаю народное средство от кашля. Для этого средства мне потребуется 5 лимонов, которые я замачивала на ночь в соде бикарбона, 5 головок чеснока и полкилограмма меда. Лимон и чеснок мне надо будет перемолоть на мясорубке и смешать с медом. Что я сейчас и сделаю. Перемолола 5 лимонов и чеснок. Сейчас соединю и добавлю меда. Лимон, значит, вместе с кожурой молола. Высыплю в баночку. Это народное средство я оставлю на 7 дней в темное место. Потом, после 7 дней, принимаю по 4 чайные ложечки 3 раза в день перед едой. За контраиндикации, то есть противопоказания, я не знаю. Просто думаю, что и наши бабушки не знали об этом. Просто верили в то, что делают, чем лечатся. И доживали до 100 лет. Ну вот, мои хорошие, я желаю вам здоровья. Всем пока!